каждый из нас причастен к этой мощи, к этой грозной силе. Мы создавали ее сами, трудом, мужеством, доблестью многих поколений. Было время, мы отказывали себе в самом необходимом, насущном, чтобы мужали и крепли наши вооруженные силы. И мощь эта ныне способна сокрушить любого агрессора. За судьбы мира, чувство Родины. Товарищ министр обороны, войска построены. Слава великому советскому народу! Профессиональным мастерством. Да, это мощь, созданная нами, веяная славой знаменов. Шла великая армия великой страны. Сила против силы, броня против брони, огонь против огня.